решено, мы получим хороших 10-15 лет развития до смены технологического уклада, смены фазы, до развития до смены политических элит в России и в Украине. И тогда снова придется перестраивать в ту или иную сторону. Если не получим, получим третью войну с совершенно неясными результатами. В частности, для Украины. Для России тоже, но я хочу для украинцев заострить на Украине. Вот очень простой выбор. Если вы думаете, что нынешние политики на это способны, либо старые политики, вы очень сильно ошибаетесь. Они даже вопрос так не могут поставить. Они продают галимую пропаганду убогую. Веков... Ворох, «вековичный личный ворог, вековичный враг, геноцид, что там, там еще пятое, десятое, отказываясь видеть, что эта война абсолютно рационально сконструирована, имеет абсолютно рациональную причину, под собой, на которую неоднократно указывали наши ближайшие американские партнеры. И школа политического реализма, на которую я всегда указывал. это вопиющий детский сад, что с 47-й бригадой, что бляха со всей украинской политикой, ну, господи, да, не силу.